Ну, как он тебе? Это что такое? Наш новый робот-пылесос. Ах, как наяривает мусор. Угу. А старый где? Да там такая ситуация была. Помогите! В общем, пришлось его сломать. А это чудо электроники где ты взял? Отпусти штору, задохнешься в магазине. Возьмите этот пылесос, не пожалейте. Грязь, когда его видит, сама разбегается.